С вами Мегаобзор.ком. Сегодня на центре внимания будет игровая портативная колонка от AFOTECH. Это Bladi S3 Carry. Данная модель оснащена 40-мм динамиками и поддерживает Bluetooth 5.3. Комплект ее включает USB-кабель и руководство пользователя. Поставляется в коробке из прозрачного пластика. Колонка компактна. Это вариант на каждый день с возможностью ношения в кармане. Весит 550 граммов. На боковой грани зафиксирован ремешок, который можно перехватывать пальцем или использовать для крепления на карабин. Лицевая и обратная сторона обтянуты тканью с мелкой сеткой. На обратной стороне две продолговатые прорезиненные ножки. На лицевой три механические кнопки управления, выполненные в виде силуэтов иконок. Стильно и аккуратно, как и компактный логотип на металлической пластине ниже. Боковая грань прорезинена, на ней механическая кнопка управления, светодиодный индикатор, снизу USB-C, используемый для зарядки встроенного аккумулятора, собран добротно. Корпус тут у нас AFOTECH Bladi S3 Carry защищен от пыли и воды. Можно будет даже слушать музыку под дождем. Колонка не перегружена интерфейсами. Передача звука возможна только беспроводным способом. Поддерживает подключение к различным типам устройств. Есть возможность объединения двух таких колонок в стереопару. По аналогии с ТВС-наушниками. При своих компактных габаритах она выдает звук с высоким уровнем громкости, которого вполне будет достаточно для прослушивания в помещении. Посторонних шумов при выходе на высокий уровень громкости не было. В звуковой сцене у нее преобладают низкие частоты. Хорошо передает спецэффекты в играх. Средние частоты смазаны. Как показала практика эксплуатации, полностью заряженного аккумулятора хватает на 6 часов без прерывного воспроизведения. Постановление занимает 1,5 часа. В итоге получаем портативную колонку на каждый день. Можно и играть, и слушать, и смотреть. AFOTECH Bladi S3 Carry. Не устроить может стоимость. Стоит она где-то 4500 рублей, и, как мне кажется, все-таки хочется дешевле. Будет интересно узнать ваше мнение по данной колонке. Лайк, подписка приветствуется. Пока-пока.